печка ежу. В чугуне с полотенцем богатые щи из зеленой щеницы. Сутки стояли, дышали и парились, парились, парились. Шепот в наперстке разлил, пробу тонко снимают синицы. А домовой черпаком деревянным мешает бурлящее варево. Яркий передник надела лиса, вилки, ложки, салфетки, приборы. Смех с балалайкой пытается фон на 3 струнах состряпать. Белый туман лепит на сеновале волшебные синие горы. С верхних палатей вниз смотрит с прищуром совсем непонятное. Шорох тимьяном шуршит, он любитель всего разнотравия. Вяжет пучки и под правую руку для каждого утро кусочек. Рыжий большой самовар испускает, как солнце, сияние. Счастье мотает из линий счастливого времени счастье клубочки. Дым от углей носит в горнице дух от навара щиной. Все за столом, невозможное, сказки с бантами из света. Наш чародей во все стороны крутит своей головой. Солнечный луч, теплый скрип половиц, долгожданное лето.